Всем привет! Привет народным лекарям, привет любителям трав, любителям жить с природой. Вот смотрите, красивое растение, немногие знают его, алтей лекарственный. Он растет в таких местах, обычно влажных, у реки, у болот, на берегах. Прямо так может на лугу расти, ну близко водоема, либо где-то там у деревьев в полутени. Это растение классно тем, что оно отличилось уже давно в лечении простудных заболеваний. Его применяет официальная медицина очень давно. Из этого корня этого растения делают препараты, как вот алтейка и еще какие-то, я не помню, как они называются, но в общем несколько видов разных препаратов. А народная медицина очень хорошо его и давно использует. Значит, смотрите, вот эти цветочки, да, вот они небольшие, бывают больше, бывают в 2 раза крупнее. Эти цветочки вместе с листьями, вот этими прямо завязями, это все нужно собирать, высушивать, и из этих частей можно делать настой. Настой делается просто, вы уже знаете, это берется примерно столовая с горкой ложка высушенной травы, заливается 1 стаканом кипятка, накрывается, укутывается, настаивается полчаса-час. Для этой травы достаточно будет полчаса-час. Некоторые нужно настаивать даже там от 2 до 8 часов. Потом вы этот настой процедили и можете этот стакан выпить за 2-3 приема в течение дня. Ну, лучше, наверное, даже за 3-4 приема, а так будет лучше, если пить понемногу и 3-4 раза в сутки. Перед едой за 20-30 минут вы это пьете. Когда простудились, когда у вас кашель, когда у вас болит горло, температура, вот ОРЗ, грипп. Это хороший чай для того, чтобы лечиться. Дальше у этой травы используется корень. Корень мы копаем, как всегда, ранней весной, пока еще растение не растет, а только начинает подрастать, проклевываться. И его и легко узнать весной вот по этим листьям. Кстати, есть несколько видов алтея. Есть обыкновенный алтей, у него лист более зеленый, не такой вот шероховатый, не такой волокнистый. У этого алтея лекарственного видно, что он такой сизоватый, снизу с опушением. Вот такой вот он. И этот листик не имеет яркого зеленого цвета, он такой туманный, сизый. Цветочки у него мелкие, ну, как я говорил, вот сейчас он в районе ногтя размер, а может быть как 2 ногтя. Смотря где растет растение, могут и побольше быть. Вот, цветочек вот такой красивый у него. Эти цветочки, как я уже говорил, можно заваривать. И прям берете вот так, отрываете и высушиваете. Значит, узнали вы весной, если, например, отправились на поиски. Вот такие розеточные листья выросли, уже из земли показались. Можно копать. Это будет где-то конец марта, апрель, начало апреля. Корень его белого цвета, разветвленный, такой хороший. И я рекомендую всем делать так, как делаю я. Алтея немного, его не так много, чтобы его уничтожать, поэтому... Да и вообще, что можно уничтожать? Я немножко не так сказал. Есть травы просто те, которые растут очень большим каким-то ковром, да, их много, они друг друга выталкивают. Там, если выкопать корень, вреда не нанесешь, но некоторые виды растений, типа алтея, они исчезают постепенно. Люди их копают, не задумываясь, как говорят, царя в голове не имеют. Так нельзя копать, нужно бережно относиться. Вы берете, откапываете сбоку ямку, прямо у корня. Выкапываете ямку, начинаете окапывать этот корень, он у вас оголился, вы отрезали половину этого корня, оставили корневище, толстое, которое идет, оно не идет в лечение, оно не применяется. Если это многолетнее растение, у него уже большой корень и корневище такое пористое, вы все равно его не примените. Его лучше оставить, а поотрезать разветвление, корни. Есть корень и корневище. От корневища лучше отрезать эти паростки, такие корни, и оставить его, прикопать дальше, и пускай живет растение, развивается. Это будет очень разумно, вы больше природе нанесете пользы, нежели вреда. После этого вы корни промыли,
измельчили мелкими кусками, такими там по сантиметру, вдоль расчленили, порезали их на кусочки и высушили. Но только не в духовке, не в жаре, надо просто на проветриваемом месте, на теплом месте где-то. Только не пеките корни в духовке. Это можно делать только при слабой температуре, до 50 градусов, не выше. Потом эти корни хранить нужно закрытыми, идеально высушенными, чтобы они не запрели. Нужно полностью высушить, он должен сохнуть где-то 5-7 дней, этот корень, чтобы убедиться, что он уже ломается с хрустом. После того, как вы его высушили, вы их храните в каком-нибудь пакете бумажном или в банке стеклянной. Вот. Моль, кажется, его не любит, не замечал, чтобы моль к нему лезла. Но все равно влага ему не нужна. Не нужно доступ влаги допускать. Потом эти корни нужно применять также при простудных заболеваниях, как отхаркивающие, когда сухой кашель, как обволакивающие, когда болит горло, как жаропонижающие, как насыщающие витамином. В нем тоже есть и витамины различные, витамин С. То есть это все помогает выздороветь. И я не помню точно его состав там, по аминокислотам, но у него нормальный богатый состав, это очень хорошее растение. Вы потом делаете отвар из этого корня. Отвар делается немножко по-другому, не так как настой. Берете, в частности этого корня нужна столовая ложка на 300 мл воды. Вы берете, заливаете его холодной или теплой водой, эту столовую ложку в эмалированном, в кружке эмалированной, или в керамической, или же в стеклянной, огнеупорной. Дальше вы залили. Желательно ему дать постоять пару часов. Пускай он постоит, напитает воды, немножко уже размокнет. И как бы настой у вас получился. Тогда вы ставите его на огонь небольшой. Следите, чтобы не закипало сильно. Доводите до закипания. И когда только начинает закипать, вы берете и прикрываете его не полностью блюдцем или крышкой сверху, чтобы не сбежало. Делайте самый-самый маленький огонек. И минут 7. Больше не надо. До 10 минут это предел. Вы его проварили, протомили. После этого закройте плотно. Укутайте его махровым полотенцем. Оставьте на час-два. Пускай стоит. И вот после этого времени, после истечения 2 часов, вы его уже процедите. И принимайте эту жидкость 3-4 раза в день, разделив на равные части. До еды. Также принимается до еды за полчаса. Ну что, будьте здоровы, мои дорогие. Заходите на канал, подписывайтесь, ставьте уведомления обязательно, колокольчик нажимайте. Потому что многие не знают, когда выходит видео, потому что не знают, что нужно поставить, нажать на колокольчик, там где подписка. Я вам желаю здоровья, добра, любви к природе, разума в голове. Имейте царя в голове, когда бываете на природе. Не сорите и не портите зеленые растения. Мира вам! С вами был ваш травник Серый. Пока-пока.